другие, другой инструмент настоящий, полуакустический, который подключается. Вот это... Пространство, ты так встал там, ты прям... Я в углу, понимаешь? Ну ты там так прям... Ну ладно, как урезан. Вернись в тот дом, где пахнет морем, где штормы бьют за маяком, где волны быстротечным строем пороги омывают в нем. В края древнее неолита, со дна вот коих рождена, была испена Афродита, где жизнь была сотворена. Вернись туда, откуда вытек первоисточник всех начал, где, наблюдая за прибоем, ты смог свой выстроить причал. И вспомни то, что пахнет морем еще с эпохи мезозоя. Апельсины и курицы, и должно быть еще руины на фоне овец и коров. У героя мифа тут собственный фронт, ну, например, на горе в царстве Химеры, ибо там на Пегасе Белерофон разобрался совсем еще до N.R. Здесь гнезда гарпий гробницы на фоне залитого солнцем дня, ведь там они не хищные птицы, а храмовницы вечного пламени, то бишь огня. Акрополи, некрополи, святилище над чистилищем собираются стенами в монобукет. Оракулы знали в лицо своих страшилищ, и на каждого из них был свой метод, свой свет. Так вот, даже деньги в этих краях поэтичны. Ведь вроде банкнота, а вроде и лира. Должно быть причины на то с Грецией слишком личные. Ведь вроде Демре, а вроде и Мира. Ведь, возможно, это все еще Лигия.
задает средиземноморский сей тон. Кое о прошлом настолько всесильное, что не пожить чипстеру в каше уже моветон. Под крылом железной птицы тают страны, города. Там ты жил, а может, не жил, вовсе не был никогда. И подмигивают снизу маяки артерий улиц, вереницы автострад, что сетями растянулись. Справа, выпав из гнезда, на просторы ясной ночи вновь становится морской незнакомая звезда, что у вечности в почете. Безграничная свобода, она в россыпях огней, бусинах земель восхода, невесомости в ней дней. Опускается шасси на покров артерий улиц. Ты немножечко улис. Порт, багаж, вокзал, такси, гаражи по форме устриц. Ты немножко пилигрим, что тропой античных муз вдоль протаптывают путь. Из плечей бросает груз на уснувший древний мир, чтобы осмыслить мощь момента, но небес не бросайся. Не бросайся, бумажка.